Добрый день, дорогие друзья! Всем большой-большой привет! Сегодня мы будем готовить Йогурт. Йогурт настоящий. Итак, Да. давай сначала нам понадобится. Вот такой. Давай с молока начнем, с самого главного продукта. Вот такое молоко. Да. 2,5% жирности. Почему? Потому что это молоко. Потому что 2,5% жирности оно дает йогурт очень мягкого вкуса. Сейчас мы найдем ножнички, отрежем уголочек, выливаем сюда. А почему здесь горячо? Потому что вот у плиты стоит. Наливаем сюда, держи. Да. И так наклоняй. Держи тоже этот пакет. Пакет-то держи мой. Вот, и так у нас молоко. Так как мы Да. его достали из холодильника, мы сейчас его Да. поставим в микроволновку и чуть-чуть подогреем, чтобы он был чуть-чуть я тепленький. вот эту маленькую кнопочку нажму, ладно? Нажму, ладно, нажмешь. Нет. Подожди, сначала вот это надо повернуть. Так, вот давай на минуточку. На минуточку мы поставили нашу микроволновку. И молочко у нас сейчас подогреется. Ура! А мы продолжаем дальше. Итак, что нам еще понадобится для йогурта? Ванилин, сахарозаменитель. Итак, мы сюда кладем, давай 5 штучек. Вот эту? 5 таблеточек выжимай сюда. Вот эту, Выдавливай. что ли? Да. Одна, две. Давай. Как мне больно пальцы. 4 и 5. Все. Уже еще одну. Ну давай одну. Так, все. Давай, молодец. Итак, дальше берем ступку и начинаем. Сахар. Вот так его делать. Вот по стеночкам вводит, и получается у нас с тобой превращается в порошочек маленькие таблеточки. Все, готово. Так, я достаю. Такой комнатный, чуть-чуть теплее, комнатная температурка. Высыпаем сюда сахарозаменитель. Все. Вот этого? Да, ну все уже, все, ты высыпала. Так, сюда делаем наш ванилинчик. Да. Давай я отстригу. Можно я сама? Да, ты сама насыпешь сюда. Вот так. Так, чувствуешь, какой аромат пошел, да? Так, и сюда нужно добавить немного йогурта, любого. Главное, чтобы здесь появились те дрожжи, те грибки, те споры, именно йогуртовые, чтобы здесь они у нас появились. Будь здорова. Ты что прямо в кружку-то чихаешь? Вот. Это добавление тоже. Думаешь, это добавление? Угу. Значит, смотрите, нам нужно всего взять вот такую ложечку, этого вполне достаточно. Мы сюда кладем этот йогурт. Здесь главное, чтобы появились эти споры от йогурта, и они к утру у нас, мы поставим в теплое место, у нас есть специальная йогуртница, мы поставим, и к утру у нас уже будут... И к утру у нас уже будет готовый йогурт. Итак, поехали дальше. Так, берем вот такой венчик. Да. Подожди, а то ты у меня все расплескаешь. Сейчас я закрою это все дело. Так, опа, не поваляешь, не поешь. Итак, вот здесь мы мешаем этот йогурт, который у нас, ложка йогурта, который мы сейчас сюда положили. Нет, не надо, все уже готово. Тут много-то не надо мешать. Все готово. Теперь, чем удобно у нас эта миска, потому что мы сейчас здесь можем сделать вот такую маленькую, вот с этой стороны маленькое отверстие. Итак, смотрим дальше. Подожди, Вероника. У нас есть вот такие йогурты. От йогуртницы вот специальные вот такие баночки есть. 3, 4, 5,
7. 7 штучек, да. Да. Вот такие баночки. Ну Да. так, как то одному подаришь, то другому дашь попробовать этот йогурт. Эти баночки у нас не возвращались. В итоге у нас осталось только 3 баночки специально для йогурта. Остальное мы заменяем просто стаканчиками. И вот такой вот. И вот таким стаканчиком от йогурта. Итак, что мы делаем? Готовую смесь из молока, ложки йогурта, сахара и ванилина мы разливаем по нашей... Да, рассказывай. Мы наливаем вот этот йогурт наливаем по стаканчикам. Ну, по этим баночкам. Все сюда наливаем. Да. И стараемся, чтобы хватило на всех. Да. Помаленечку. И вот у нас будет Да. каждое утро Что по одному порции. подаришь, что другому подаришь, и что третьему подаришь, а что четвертому подаришь. То есть, получается, всех угостим Да. нашим замечательным йогуртом. Вот еще чуть-чуть у нас остается, мы доливаем. И сейчас мы все эти баночки... Нет, закрывать не надо, мы только готовы уже закроем. Мы сейчас поставим их в йогуртник. Смотрите, как надо делать. И на камеру ты посмотри. И вот смотрите, у нас вот такая специальная аппаратура есть для того, чтобы мы готовили йогурт. Красиво Да. смотрится. Красиво. Мы сюда составили все наши емкости с готовым, еще с полуфабрикатом, да, с неготовым продуктом. Вероника включила кнопочку, нажала и закрывай крышечкой. Вот крышка на столе. Все это прикрываем крышечкой. Все правильно, правильно. Вот, прикрыли крышечкой, и теперь у нас здесь будет держаться определенная температура, которая будет помогать нашим йогуртовым клеткам размножаться, и к утру у нас будет уже хороший, вкусный и полезный йогурт. А ты что скажешь? Всем пока! До новых встреч! То есть до утра, да? До утра мы будем есть этот йогурт. Он очень вкусный с сливками. Так что вам понравился этот йогурт? Ставьте лайки много-премного. И подписывайтесь на наш канал. Да, всем пока! До утра. Да, до утра. Утром мы покажем, что у нас получилось. Да! Ну все, нажимай. Ну что, достаем йогурты? Да! Давай, Вероника, Азат, убирай вот эту штучку. Да, вот эту вот штучку. Уже такую сильную. Вот они, какие йогурты у нас получаются. Какие вкусные. Нажимай там на кнопочку, да. Ага. Пойдем смотреть, пробовать, какие у нас йогурты получились. Беги на свое место, садись. Садись. Ой, будь здорова. Будь здорова. Ну, разговаривает там. Ну-ка, пробуй йогурт. Это маленький стульчик, который одевается. Пробуй йогурт. Так. Вкусно? Здорово? Будешь кушать? А бананчик или ягодки добавить в йогурт? Может, землянички добавить в йогурт? Ну как ты думаешь, на самое утро самое то, да, детям кушать? Кисленькая только, да, немножко? Ну ладно, всем пока-пока, до новых встреч! Вот такой йогурт у нас получился.
течет. Да, Вероника? Да. Вот какой. А это у нас густой йогурт. Нет, у нас не очень густой, потому что мы делали на молоке с жирностью 2,5. Вот. Попробую тоже. Для меня хорошо.